За последний год из 540 памятников архитектуры, которые официально в Киеве есть, осталось меньше 500. То есть за этот год разрушены памятники на Жилянской, на Саксаганского, застраиваются сады Бабалабух, сады Бамурашка. 40 судов глухов прошел, чтобы ее вернуть в собственность города и сейчас ее до сих пор не принимают на баланс, хотя Попов лично обещал подписать этот приказ. То есть в Киеве просто идет уничтожение истории, и уничтожение истории не просто Украины, уничтожение истории мира. ЮНЕСКО несколько раз угрожало уже вывести Украину из списка как бы вообще стран, которые охраняются ЮНЕСКО. Но, к сожалению, ЮНЕСКО только может нести рекомендательный, рекомендательный характер их все предписания. И кроме того, они и даже ЮНЕСКО не делает их офис ЮНЕСКО скорее всего купленный. Потому что э, э, ну да э, сегодня все, можно об этом уже ну, не то что смеяться, можно плакать над погибшим Киевом, который э, просто каждый день теряет э, какой-то кусочек истории. Э, гостиный двор это строение, которое было признано памятником архитектуры. И вот э, в чем проблема? В чем же есть Подписана Венецианская хартия, Рижская хартия, которая позволяет э, оставить звание памятника архитектуры за полностью восстановленным по а, аутентичным данным э, про проектам, по проектам, которые соответствуют э, по аутентичности и духу. Но так как у нас Министерство юстиции работает против народа, оно не ратифицировало этот договор, хотя Украина есть подписан. И судья поэтому говорит, что можно считать, что это не памятник архитектуры, потому что он был э, восстановлен, он был восстановлен в точности по проектам, собранным Валентиной Шевченко, часть которой была в Санкт-Петербурге, часть в Киеве. И столько было потрачено денег, средств сама УК реставрация, которая была настоящая, не та, которую возглавляет сейчас Ярыч, которую э, рейдеры захватили и переделали форму собственности. Э, она была инвестором строения этого гостиного двора. То есть это было вообще в рамках э, реставрации контрактовой площади, по которой должны были восстановить еще комплекс ГЕСТы, э, там, где сейчас стоят армянские лаки, э, шаурму продают, там должны были быть красивые здания, которые где-то лег на дно. То есть гостиный двор это просто, он, слава богу, конечно, что произошло все это ваше киевляне это послужило таким толчком самоорганизации. Киевляне наконец начали собираться вместе, что-то делать независимо от власти, не быть потребителями, а быть производителями культурных продуктов, сколько произошло бесплатных тренингов, бесплатные танцы, вязание кукол мотанок, курсы барабанного боя. Ну что такое в гостином дворе не было, это гостиная Республика подарила Киеву небывалый такой эффект, фестивального счастья которое киевляне не знают потому что киевлянам все это делают на один день на полчаса, чтобы продать пиво вот и все То есть, а сейчас надеемся, что э, апелляционный суд все-таки э, примет э, доводы юристов Марины Соловьевой, Ирины Немержийской и э, э, все-таки будет на стороне История на стороне правды, на стороне киевлян, на стороне славян. Потому что это наша общая славянская история, не только. Потому что архитектором был итальянец этнический, русско, Алоизий Иванович в нашем крещении. Вот. И, то есть по его проектам и восстановлен гостиный двор. И я хочу дать слово Марине Соловьевой.